Вот, ребят, ветер очень сильный. Почему и не люблю лопухастый сильно высаживать. Сильный ветер, растишки. Видите, парусность большая. Получается, что он может даже сломать стебель. А в свою очередь, допустим, более мелкие растишки, у них есть время, ну, хорошо укорениться. Видите, ветер, допустим, они практически не отражается на них. Вот, а лопухастые должны выдержать. Будем смотреть. Сейчас дождик начинается, и в принципе высадку я закончил на всех огородах своих. Это один из огородов. Ну и после дождя, вот дожди сейчас должны дня 3-4 идти. После дождя надо будет срочно делать прополку, потому что грядочки зарастают. Ладно, начинается дождь. Приподнял, поставил. Теперь на бетонном основании. Теперь она уже никуда не денется. Вот. Ну что, пусть растут. Сейчас дождик их польет, прольет. Эти вообще малыши. Ну и ветер вообще не страшный, мешает. Вот. Ну и когда высаживаешь, вот след остается, земля спахана, и здесь получается между грядочками как бы углубление, чтобы излишки воды с лунок, допустим, уходили между рядьями. Видите, потому что когда высаживаешь, волей-неволей почва трамбуется, туда излишки влаги уходят. Ну, размер у всех разный, но вот эти экспериментальные я специально выращивал, чтобы они были поменьше. Мать стандартно. Ну все, поехал на стройку, посмотрю на протечку швов межпанельных.